Ребята, с вами я Тоспро, и сегодня мы будем играть в какую-то игру. Я ее название не посмотрел, я вот просто ее скачал, заснял, и я буду снимать с новым другом в поезде. С новым другом в поезде. Скажи свое имя. Славик. Его зовут Славик, и вот он, Player 2. Я только ее скачал, так что не ржите со своего скина. Ну что ж, ребят, пошли. О, начинается. Ты идешь? Ты идешь? Ты идешь? Все, пошли. Мы с пистолетами уже. На. Отображается моя КС-ка. Тихо. Ребята, кто хочет поиграть в эту игру, скачивайте. Я вам скажу в конце видео название. Прикольно. Так. А, моя. Пошли к сюрпризу. Окей, пошли к сюрпризу. Ты что хочешь? О, нанять. Я его наню. А, нет, здесь нельзя. Я Барбара бы нанял с радостью. Барбара Геуса я бы нанял на изи. На. Ребята, я когда играл вне видео, мы с ним тренировались со Славиком. И вот мы у меня было 100 с чем-то вот этих золотых монеточек. У меня сейчас их 7 уже. Но было 120. Докажи, Славик. Ой. Ну что, еще киллы засчитывают или что? Ай. У меня 6 хпшки пока что. Так. Монетки. Одна вообще за карту улетела. Погнали. А нет, стоп, куда мы идем, алло? Вот туда надо идти. Еще раз, ребята, говорю, что я иду на море, так что будут видео, наверное, со Славиком тоже. А может быть, я сам буду купаться. О. Начинается рубалово. Покажи свою силу, Славик. Он так же, как у меня, двойной стрелок. X2 стрелок. Ну что ж, пошли к Пандора боксу. Я открываю. Беру. Блин, отдай. Отдай. Нет. Ну я тебе поплачусь. Я пойду Барбарга наниму. Стой, не заходи. Я Барбарга найму. Потому что у меня 15 монеточек. Только я забыл, где наш спал. У меня тоже 15 монет. Значит, ты найми. Блин, Барбар, ты где? Я по всей карте его ищу. Блин, куда он подевался? А, сюрпризики. Спасибо. Спасибо, Барбар. С нами пошел. Шел с нами. Я захожу в портал. Да, заходи. Мы с Барбаром тут. Так. Опа, все. Давай. Все, я выбрал. Все, погнали. Ты, короче, оборона. Ты оборона наша. А я стрелок. Я топ-стрелок. Барбар, давай. Борзый вид, Барбар. О, свинки, сейчас мы сделаем гриль. Гриль. На море стопудов гриль. Ну ты там стреляй, а я отойду погуляю. Ты, короче, делаешь всю работу за меня. Прикол? Да. Я тут вообще-то сижу. А ты работаешь. 6 хпшки. Мой. Все, пошли к сундуку. Подожди. Ага, да, к сундуку, я думаю. Так, вставай ты. Гигантский. Че мое? А мне твоя палка. Я возьму АК и твою палку. Все. А у меня... Блин, я что-то не то взял. Алло, дай мою АК. А? Все, спасибо. А ты где мою АК? Все, я могу так бегать с АК. Смотри, как прикольно. Слышь, активируй сначала палку, а потом бери другое оружие. Все, я пошел. Ого, мы с тобой расстреляли их.
скорострельный. Что подошел? Что подошли все? Кто на меня? А? Кто на меня? Кто на меня? Ну их просто ваншот бить. Ай. Пошли. Пошли. Бежим. К порталу. Чур я первый. Ой, Чур я первый. чур я первый. Кто сказал? Я в полете нажал реально. Ну что ж, ребят, вот, зельку будешь покупать? Мне не надо. А ты себе реген зельку Ай, там. нахрен я это взял. Да. Зачем ты ее взял? А у меня полная. Ой-ой-ой, бери палку, выручалку бери. Тут надо палка уже выручалка. У Пандора боксик. Есть. Так, пошли. Пошли дальше. Я, если что, уже палочку наготовил. А, ну. Все, я взял себе это. Ё, я не туда попёрся. Ой, я тоже. К сундучку, короче, да. Если там торгуют, то это гаплы. Не, никто не. Их два бокс. Иди Я гуляй. здесь стою. Гуляй. Ладно, давай. Вставай. Я стал. Бери. Чур моё? Я все забрал. Нет, не все. Ну не, я имею в виду, что я забрал. А у тебя я знаю, Где у какая. меня палочка? А ты мою полочку стырил. Скотина. Ладно, у меня АК и это что. Специально. Вот замануху меня научился уже. А ты уже нашел? Ого, это оружие ваншотит. Не знаю, как там твоя палочка, но моя воскреси ваншотит. меня. Окей, Бериков. Гуляйте. Дай. Я тебя прикрою, если что. Если нужно, прикрою. Просто скажи прикрою, и все. И всем раскрашу лица. Чур я первый. Я перенажал. Я. Я. Так, давай. Все. Опа, оружие. А у меня палочка есть. Блин, у меня не хватает всего лишь одной копеечки. Ты добудешь одну копейку себе. Даже больше. Согласен. Все, я добыл, пока я пошел гулять. Я пошел оружие. Я на АК променяю. Все? Я поменяю на АК. Мой сундук. Нифига здесь У оружие. меня рыбка. Ого, рыбка, так рыбка. А у меня классная. Она не... Уху! Она замораживает. Все, короче. Эта Я рыбка холодная. еще какая холодная. Ты знаешь? Так, убиваем босса скелета. Оп, мое. Я забрал. Я тоже. Не, Стоп, а куда мы пошли? Сейчас. Так, ребят, торговец. Все, я покупаю это. Ну нет. Ну торговец, ты что, шутишь? А хотя мне не нужно ничего. А у тебя зонтик? Да. Уже зонтик. А у меня уже этот бластер. Зонтик какой-то смешной. А я у тебя стырил бластер. Ты знал это? А вы по сетке играете? Да. Ну да. Пошли. Это еще один. Пошли этот, все друг. бери. Ну окей, пошли. Ребята, как вы думаете, кто... А, блин, да. А ты уже сюрпризик забрал? Нет, там еще есть. А, значит меня подожди. Не заходи в портал, я хочу тоже. Ребята, сразу говорю. Блин, Олежка, я сейчас братом... Я хочу кушать. А, это у нас уже было. Давай, заходи в портал. А ты уже зашел? О, ребята, начинаем дальше. Пиу. Короче, я беру своего... Все, стреляем на зонтика. Вот это месиво, так месиво. Ребята, вот это оружие жесткое, жесткач просто. Зонтик жестче. Ага, ты это рыбке скажи. Рыбка скользкая. О, восстановление.
Ты где восстановление там взял? Она просто на полу валялась. Значит, там и меню восстановления там лежит, прикол. Так что если ты берешь, то и я... Зелье восстановления просто на полу валялась. Опа, всё. Я пошел возьму восстановление. Восстановления нет. Уверен? О, такой забыл про сундук. Покажи, на каком уровне. Все, пока. Я иду сражаться. Ой, я загляделся, ребят, и пропустил. О, мне стопудово надо хилка. Я босса... Подкрепи меня, я босса заморозил. Сейчас. Тебе всего лишь чуть-чуть осталось. Спасибо. Не трожь моего друга! Ребята, может быть в этой серии одна хпшка. Слышь, у тебя там рядом нету? Мне 3 хпшки. Опа, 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 реген. Все, я взял тоже реген. На полу тоже лежал. О, халява. Да, у меня тоже халява. Босс! Мы на босса сегодня пойдем. Да. Кто там нуждался во мне, я не обделяю. Я не обделяю вас вниманием. Сюда все подошли. Кто на меня, а? О, босс, давай ты на меня. Вот все тут какие-то слабенькие. Я босса замочил. Опа, пошли к сундучку. Беру. Мочи, гада. Я его замочу. Жестко. Так, ребят, теперь босс. Зажмите за нас кулачки. Будет жестко. Босс. Что за босс? Какая-то Дурман какой-то. Роза. Дурман какой-то. Это роза. Слушай, мы его легко победим, потому что глянь, сколько я ему сношу. Я, короче, смотри. Ты стреляешь, а я его вот это вот замораживаю. Не, вот эта палка для него ничто. Уверен? Глянь, сколько я ему постепенно жизни сношу. Это я ему еще сношу. Ну, мы вместе, короче... Посмотри, как он своими щупальцами лает, чтобы мы его не били, не трогали. Замануха. Ой-ой-ой, подхиль меня, братан. Help. Help. Давай, я в тебя верю. Пускай. Нет. Мы умерли. Блин. Ну это печаль. Это большая печаль. Ну что ж, ребят, кому понравился этот видос? Все, что мы тут бесились, играли. Для вас играли Славик и Стас. Оставайтесь такими же крутыми. И всем пока. И до встречи. И лайк поставьте.